Эти бревна одни оказались среди снега, и тогда они решили развести костер. Бревна оказались вместе и стали сильно замерзать, и тогда одному пришла в голову идея развести костер. Для того, чтобы согреться, они начали это делать, но для того, чтобы лучше согреться, они начинают добавлять от себя по чуть-чуть. Однако самый большой из них не хочет добавлять от себя, и тогда другая ветка отрывает от березовой. Однако вместо этого подходит большой пень и начинает от него отрывать куски. После чего пытается положить его в костер. Тогда они ему пытаются помешать, и он отталкивает одного из них в костер, и он начинает гореть. А вторую часть смотри в комментариях.